это Ital Design Mashimoto. Да, итальянцы горячи и необычны не только в поведении, но и в дизайне авто. Это не машина и не мотоцикл, но удивительный синтез обоих типов транспортных средств, который должен был стать прогулочным авто. Данный прототип был разработан на шасси и агрегатах серийного Volkswagen Golf. От мотоцикла концепт-кар Ital Design Mashimoto получил традиционную верховую посадку и соответствующую конструкцию сидений, оформление колес, руль и ручки. Но это еще не самое удивительное. Машина вмещала в себя до 9 человек, и у каждого была персональная ручка для того, чтобы держаться, и персональный ремень, чтобы точно не покинуть авто раньше положенного. И это был совершенно рабочий прототип с двигателем от гоночной модели VW Golf GTI в целых 134 лошадиные силы. Ручки и ремни точно пригодятся.